свежесть и покой и благодать. Все добро, когда душа поет. Повелел ей мир преображать, сам преображающий ее. Лишь она коснется чистоты, как повсюду наступает лад. Звезды и печуги и кусты о своем владыке говорят. И стою, блаженствуя душой, думы ясны, не о чем мечтать. Вот и ты не лишний, не чужой. Свежесть и покой и благодать. Блажен, кто, наполняясь тишиной и внемля ей благоговейным слухом, в обыденном постигнет мир иной, дыхание созидающего духа. В любой букашке и любом листе, в мерцании звезд и на земле унылой, куда ни глянь, повсюду и везде таится оживляющая сила. Царю небесный, души все благие, тобой живится всякое творение. Пошли, да не похвалятся враги, лицу России всюду обновление. Когда прозреешь и поймешь, что годы прожиты впустую, что миром созданная ложь, тогда возлюбишь жизнь простую. Все человеческое — тлен, забыв о том, что каждый болен, мы норовим в блестящий плен чины, дары, печать неволи. А истина не в суете, не в многословии мельтешения, в зверье, растениях, в воде, в том, что не носит искажения, что не испачкала рука, что указывает путь к иному. Постой в тиши у родника и прикоснешься к неземному. Благословен полет листа, свечение звезды дрожащей. Вот жизнь, которая чиста, другой не знаю настоящей.